Перед початком нашої церемонії дозвольте мені поринути в екскурс і нагадати про те, що 1889 року, саме в цей період, як ми зібралися тут в Опішному, в Парижі, відбувалася всесвітня художня виставка. І саме в цей день, сьогодні, в Парижі вперше було відкрито Ейфелеву башту для відвідування учасниками цієї виставки. І ця виставка прикметна ще тим, що тоді святкувало 50-річчя з дня винаходу художнього фотоапарата. І дивовижним чином, оте відкриття на тій виставці Ейфелевої башти для показу відвідувачам, і її тоді відвідало 2 мільйона жителів і гостей Парижа, співпало дивовижним чином з першими відвідинами Опішного француза, пана Філіпа Менарда, який приїхав до Опішного з Парижа з тим, щоб запросити до Франції українських художників-керамістів для участі в їхніх виставках кераміки. Це є перший француз, який відвідав нашу національну виставку художньої кераміки в Опішному. Я думаю, це гарний знак, коли з Парижа приїжджають дивитися роботи наших художників і запрошувати їх до себе. Проте, яка мета візиту пана Філіпа, напевно, краще скаже він сам. Прошу. І сюди не ховайтеся за колонію. D'abord, bonjour. Добрий день. Ne me demandez pas plus en ukrainien. Voilà, écoutez, je veux vous dire d'abord que je suis extrêmement heureux d'être ici en Ukraine et de pouvoir rencontrer d'autres céramistes. Et surtout d'être heureux de voir un lieu comme ici qui défend à la fois la céramique contemporaine et la céramique traditionnelle, ce qui est assez rare. On parle toujours beaucoup des potiers contemporains, mais on laisse toujours un petit peu tomber les traditionnels. Et ce qui me fait... Vas-y. Здравствуйте, я очень рад познакомиться со всеми, побывать в этом удивительном месте. Вот, это для меня произошло в первый раз, и я очень рада посетить то место, где не только мы представляем художественную керамику, но также и гончаров, мастеров. Это для меня первый раз, и я очень рад. Parce qu'il n'y aurait pas de céramique contemporaine s'il n'y avait pas la base des céramiques traditionnelles. Et ce qui me fait aussi chaud au cœur, c'est de voir un endroit pareil qui défend donc cette céramique, cette façon de présenter dans un lieu magnifique. D'autant plus que en France, avec une association, je voulais préciser que Paris n'est pas toute la France. Nous ne sommes pas de Paris, nous sommes de l'ouest de la France, une petite région qui s'appelle le Maine, à côté du Mans, où il y a une tradition céramique depuis le XIVe siècle. Если бы не было гончарства, не существовала, наверное, и художественная керамика. И чему я очень рад, что здесь, в этом месте, также уважают и мастеров, а не только художников-керамистов. И я хотела бы еще вам сказать, что вся Франция – это не только Париж, а также и другие деревушки. В одной из них, которая будет проходить выставка его биеннале, там тоже было, еще с XIV века было зарождение гончарства. Et je dois vous dire qu'en arrivant ici et en voyant cette manifestation, j'ai l'impression d'arriver dans ma famille, parce que nous organisons nous aussi, de la même façon, en plus petit, le même sorte de manifestation, une biennale à laquelle nous aimerions inviter cette année, en 2014, l'Ukraine. И мы тоже организовываем такую же приблизительно выставку. Она, конечно, будет меньшего объема, наверное, с меньшим размахом. В городочке, в нашей деревушке. Вот туда бы я хотела вас пригласить.
Donc, je suis donc venu ici en Ukraine. Je vais aller aussi à Kosiv, un petit peu partout, pour rencontrer tout ce qui se fait en céramique dans votre pays, pour pouvoir le présenter aux Français. Et dans une manifestation qui s'appelle la Biennale de céramique de Prével-Tufé, qui sont deux petits villages, un de 300 habitants et l'autre de 2000 habitants, sur lequel nous organisons une biennale internationale de céramique. Я буду не только здесь, также мы поедем в Косев, еще и везде. Мы соберем как можно больше информации, как можно больше материала и собираемся представить на нашей выставке, которая пройдет в 2014 году, национальную украинскую художественную керамику и также народную нашу керамику. И это будет это будет между двумя деревнями, Превель и Тюфе. А где находится деревня? Это 180 километров от Парижа. А название мы посмотрим. Превель. Превель и Тюфе. Превель. Donc pour vous présenter la Biennale, ça va être la 6e édition. Nous avons, enfin à vrai dire c'est moi qui ai un petit peu choisi le thème général, c'est-à-dire avec les pays ici de l'Est parce que votre tradition est toujours très vivante. Et c'est ce qui m'intéresse. Moi, je suis un grand fanatique d'art populaire. Et j'adore. Et ce que j'aime ici, c'est que les poteries traditionnelles font toujours partie de la vie quotidienne dans vos pays, ce qui n'est plus trop le cas chez nous. Donc, c'est un petit peu la base de la biennale. Это будет 6-я выставка биеннале. Я сам выбираю тему, потому что она мне близка. Это, в принципе, народная керамика прежде всего. И я выбираю славянские страны, потому что они мне нравятся своей живописью, живостью. Наши художники, наши мастера, они выражают, мне видно народное творчество, видно душу страны и народа. Donc nous avons déjà invité la Hongrie, la Slovaquie, la Bulgarie, la Lituanie et une petite déviation Israël. Et cette année, en 2014, ça sera l'Ukraine. Они уже приглашали Литву, Болгарию, Венгрию, также был Израиль. И в 2014 году тема Украина. Donc cette biennale se déroulera du 28 juin au 6 juillet 2014. Выставка будет проходить с 29 июня по 6 июля. Et donc, j'aimerais que les céramistes qui seraient intéressés pour venir songent à nous contacter tout à l'heure. On sera tout à l'heure là dans le petit salon de thé. Parce qu'on va vous demander de nous envoyer un dossier de photos, un CV et une petite lettre expliquant pourquoi vous avez envie de venir nous voir pour exposer à Prével et à Tufé. Керамисты, мастера, которых это интересует, я очень бы вас попросила обратиться ко мне, если будут вопросы, и все, и мы сможем встретиться вот там вот в салоне, где столики стоят, кофе, чай, и вы можете задать все вопросы, все, что вас интересует, я на все отвечу. Еще также он хочет сказать, что, ну, конечно, будет конкурс, и нужно будет отправить фотографии, анкету какую-то с личными данными и, конечно, письмо мотивацию, в котором вы смогли бы сказать, почему вы хотели бы участвовать в этой выставке. Et évidemment, avant de venir, on va vous expliquer un peu ce qui va se passer pendant cette biennale et la façon dont ça se déroule. Donc, nous invitons les artistes à venir. Ils seront pendant toute la durée de la biennale. Alors, il y a deux parties. Nous avons une résidence d'artistes dans laquelle nous allons accueillir un artiste contemporain pendant 3 mois qui viendra travailler dans un atelier entièrement équipé avec un four à bois, un four à gaz, une maison. On lui fournit la terre, on lui fournit tout et on lui donnera une bourse de 1 500 € pour son séjour. Ça, c'est une partie. Et la deuxième partie... Я хочу вам все-таки в нескольких словах рассказать, как это все будет проходить. То есть выставка будет состоять из, скажем, 2 этапов.
На первый этап будет приглашен художественный керамист, который будет жить в резиденции там 3 месяца и делать свои работы. Вот, и ему дадут, у него будет в распоряжении 1500 евро на 3 месяца. Также все материалы они предоставят, печь, ателье и все необходимое. Et on demande à cet artiste en résidence de évidemment préparer une exposition pour la Biennale et pour laisser un souvenir de la Biennale, on a créé aussi un jardin de sculpture. C'est pour ça que me suis senti bien ici, et le nôtre est plus petit. On demande à l'artiste de faire une sculpture de minimum 1 mètre de haut qu'il laissera là-haut au-dessus de l'atelier dans le jardin de sculpture en souvenir de la Biennale de l'Ukraine. Конечно, мы попросим этого артиста сделать работы для выставки. И также просьба к артисту. У нас есть традиция, в принципе, такая же, как и здесь существует. Именно поэтому мне здесь так нравится. Я увидел парк с работами, со статуями. Вот. И такая же просьба в метр выполнить работу человека, который будет оставаться там 3 месяца. Donc à côté de ça, à partir du 28 juin, nous allons inviter aussi 3 artistes contemporains ukrainiens avec 3 artistes contemporains français pour qu'il y ait des contacts. Et ça sera dans le village de Tufé, dans un très beau bâtiment, un ancien monastère. Et à Prével, l'autre petit village, nous avons créé il y a quelques années un petit musée, nous aussi, des pièces traditionnelles de notre pays. Et l'occasion des biennales, nous le vidons complètement des pièces traditionnelles de chez nous pour le transformer en exposition d'artisanat de l'art populaire de pays invités, donc d'Ukraine. Значит, остальные артисты будут приглашены, керамисты, я имею в виду, именно художественная керамика, еще 3 человека будут приглашены с 29 числа, с 27, наверное, надо приехать заранее для подготовки к выставке. И они будут работать вместе также и с французскими 3 керамистами. Pour les traditionnels, c'est dans un autre village, à 5 km, et les 2 villages sont reliés par un petit train qui marche pendant toute la biennale pour transporter les visiteurs. Но также будут приглашены и мастера, которые будут в другой деревне. Вот, и между 2 деревнями во время выставки будет циркулировать поезд, чтобы всем было удобно. Voilà. Et donc dans le petit village de Prével, nous avons créé il y a quelques années un petit musée, beaucoup plus petit que celui-ci, qui présente des pièces anciennes, traditionnelles de notre pays, qui sera pour l'occasion de la Biennale vidé des pièces qui nous concernent pour mettre uniquement de l'art traditionnel d'Ukraine. В Превеле, в деревушке, сейчас у них находится музей керамики, который во время выставки они вынесут просто все полностью работы, и там будут уже выставляться только украинские мастера, украинские работы, например, выставки. Donc ça, les expositions, on commencera par l'inauguration des expositions le premier jour, le samedi, le dimanche c'est journée libre, on essaiera de vous emmener dans la ville du Mans qui est une magnifique ville médiévale avec une enceinte gallo-romaine toujours existante et un très beau musée de céramique traditionnelle. Ou peut-être, mais c'est pas sûr, ça dépend de la date à laquelle va avoir lieu l'exposition à Paris. Il y a aussi une exposition de 80 céramistes français très célèbres à Paris, mais c'est pas sûr que les dates correspondent. Donc le dimanche, on ira soit au Mans, soit à Paris. Выставка начинается 27 числа, это будет суббота. То есть открытие выставки, все выставляют свои работы. Потом в воскресенье, это свободный день, значит, будет возможность либо поехать в Ле Ман, там находится музей традиционной керамики, вот, либо же, если даты будут точно совпадать, на сегодняшний день это еще не 100%, будет большая выставка в Париже, будут представлены 80 мастеров, которых тщательно отбирают для огромной выставки гончарства и керамики. Где, в каком музее? Музей традиционной керамики. Это Ле Ман.
Ні, в Парижі вони закрили. А, в Париже? Да. В Париже, c'est auquel musée à Paris? C'est pas dans un musée, c'est sur une place Saint-Sulpice à Paris, c'est à Это, l'extérieur. это на открытом воздухе площадь Place Saint-Sulpice. Сан-Сюльпис. C'est Площадь Сюльпис. c'est tout près du quartier latin du centre historique de Paris. Это рядом совсем с историческим центром Парижа. Donc ensuite, les jours suivants, parce que ça dure donc une dizaine de jours, le lundi, le mardi et le mercredi, nous organisons un symposium où on fait en sorte que les artistes traditionnels contemporains français et ukrainiens travaillent ensemble pendant 2 jours et demi pour créer des pièces. Avec le public pourra venir les visiter l'après-midi. Le matin, on estime qu'on aime bien être un petit peu entre nous, et l'après-midi, on ouvre le symposium au public. Канун De l'après-midi. Oui, je t'en rajoute. Et le mercredi après-midi et le jeudi, alors ça, ce n'est pas très professionnel, mais on sèche les pièces assez vite, de façon à pouvoir les mettre dans le four à bois le jeudi après-midi, et on démarre une cuisson au bois avec tout le monde, les Ukrainiens et les Français, qui va durer jusqu'au vendredi. On ne sait pas, si on commence le soir, du jeudi soir, on pense qu'on finira en début d'après-midi le vendredi. Значит, 3 следующих дня выставки будет симпозиум, на котором будут работать украинские и французские мастера и также керамики, художественные керамики все вместе. Вот. И также будет посещение туристами, всеми, кто желает, всеми желающими, скажем так. И, значит, 3-й день после обеда мы все это будем уже сушить. Вот, он говорит, я понимаю, что это не очень профессионально сушить всего полдня, потому что потом это будет закладываться в печь. Но, к сожалению, мы ограничены во времени, так что вот как-то так это будет происходить. Да. Et après la cuisson, le four refroidira, et le dimanche, le dernier jour de la Biennale, on fait l'ouverture du four en public, et ensuite on ferme les portes et on fait les prix et on vend les pièces directement sorties du four. Et il y a toujours beaucoup de monde et les gens sont très émus et très intéressés de voir ce qui se passe. Значит, с четверга после обеда и до пятницы все это будет обжигаться. Вот, и потом мы закрываем печь или открываем печь и сразу с печи устраиваем продажу. Обычно, говорит, очень много людей, очень много желающих, всем очень нравится, и все в восторге. Et puis pour finir, donc il ne nous reste plus que le vendredi, le samedi et le dimanche. Donc le vendredi, on se repose après la cuisson parce que c'est quand même un petit peu fatigant quand on travaille 18 heures. Et ensuite, le samedi et le dimanche, c'est une fête organisée sur le terrain à Prével. On pense que ce sera à Prével, où tu fais, on verra. Et on va essayer cette année d'organiser un concours de fours primitifs avec les écoles de céramique françaises. On espère en avoir une dizaine. Et il y aura une fête le samedi soir sur le terrain. Et à la nuit, on allumera tous les fours ensemble. Et on fera de la musique et on mangera et on boira ensemble. Et le dimanche, on refera des animations et on organise un grand repas ukrainien pour le public. D'habitude, nous sommes autour de 200 personnes avec de la musique et ça sera le final et on se dira au revoir et on aura été très heureux d'être ensemble. Значит, следующий день мы отдыхаем, и потом будет суббота-воскресенье. Значит, в эти дни будет и анимация, и приготовление также воскресного совместного обеда, который желательно устроить украинский обед. Вот, поэтому помощь нужна. Вот, также будет конкурс среди студентов, которые они пригласят, конкурс примитивной печи, я не знаю, правильно я говорю. Вот, они надеются, что будут где-то человек 10, и в воскресенье будет торжественное обжигание или поджигание этих печей. Вот. Ну и потом, конечно, большой торжественный ужин, ночь гуляния и прощание, слезы.
Donc, pour ça, c'est un petit peu ce qui va se passer. Et pour les conditions matérielles, parce qu'il faut en parler un petit peu. Donc, l'association ne s'occupe pas du transport des pièces et de votre voyage, mais vous accueille, vous nourrit et vous loge pendant toute la durée de la biennale. Et ensuite, à l'occasion de cette biennale, nous éditons pour tous les artistes un catalogue que vous pourrez consulter là-bas quand nous serons là-bas, avec une page, c'est pour ça qu'on aura des photos, pour les artistes français, ukrainiens, modernes et contemporains, et vous emporterez avec vous entre 10 et 15 catalogues comme ça. Значит, немного об условиях выставки. К сожалению, мы не можем оплатить перевоз работы, а также дорогу самих участников выставки. Вот, но также я хочу вам сказать по поводу вот этих каталогов. Все участники выставки, всех работы поместят в каталог, и все уедут, каждому выдадут 15-20. Et c'est évidemment ce sont toujours des expositions ventes. Et l'association, pour tous les frais qu'elle engage, gardera 30% du prix des pièces. Et évidemment, pour les artistes modernes, ils n'ont pas besoin de nous, mais les artistes traditionnels, j'aiderai moi-même à faire les prix qui correspondent au prix des pièces vendues en France. Это выставка продажа, то есть, конечно, ассоциация, не они лично, но берет 30% с продажи. И для мастеров, значит, он поможет всем, Филипп поможет всем выставить цены, потому что они, не такие, как на Украине, скажем так. Да? Дороже? Дороже, да, дороже, поэтому это будет дороже. Вот, и на месте, конечно, вы будете и проживание, и питание, а также весь материал будет за счет ассоциации. Et évidemment, tous les artistes qui viendront nous voir et qui seront sélectionnés pour venir à cette biennale, s'ils ont d'autres talents de musiciens ou d'autres choses, ils seront évidemment bienvenus avec leurs instruments pour nous faire de la musique et faire la fête avec nous. Артисты, которые захотят приехать, мы будем очень рады их принять. А также, если у них есть другие таланты, если они умеют танцевать, петь или играть на каких бы то ни было музыкальных инструментах, могут приезжать вместе с ними, будем очень рады. Et on vous demandera aussi une petite aide parce qu'on va préparer à manger pour 200 personnes et souvent on se réunit un petit peu tout le monde pour préparer le repas du dimanche en épluchant des légumes et faire d'autres choses de ce genre. Mais l'aide aux Français, donc c'est Oui, l'aide aux Français. Les Français, on fait ça tous ensemble. И французы, конечно, помогут вам в приготовлении воскресного украинского ужина. Они будут чистить картошку, морковку, все, что скажете. Будут исполнять любое желание. Voilà, écoutez, je vous remercie beaucoup de votre écoute et je vous souhaite une très bonne journée. Et nous serons très heureux de vous accueillir à Prével l'année prochaine. Спасибо большое за внимание, спасибо, что вы нас приняли. И я вас жду, и отличного дня всем, и хорошего праздника также.